Я к розам хочу в тот единственный сад, где лучшая в мире стоит из оград, где статуи помнят меня молодой, а я их под Невской помню водой. В душистой тиши между царственных лип мне мачт корабельных мерещится скрип, и лебедь, как прежде, плывет сквозь века, любуясь красой своего двойника. И замертво спят сотни тысяч шагов врагов и друзей, друзей и врагов, а шествию тени не видно конца. От вазы гранитной до двери дворца там шепчутся белые ночи мои о чьей-то высокой и тайной любви. И все перламутром и яшмой горит, но света источник таинственно скрыт. Я к розам хочу в тот единственный сад,